Привет, с вами я Джессика и вы на канале Анжелина подшоп и сегодня я хочу вам рассказать про мою э, коробку для валентинок. Я туда все валентинки мои складываю, да. А потом уже я вам расскажу о моих самих валентинок. Да, вот. Э -э Кстати, я сейчас я вам хочу рассказать, зачем я сделала эту коробку. Я эту коробку сделала, потому что э, не, негде было держать валентинки. Когда мне появилась самая первая валентинка, если что, если кто хотите увидеть это видео, заходите на мой канал. Да, она там есть. Ну вот. Э, и про эту валентинку. Ну, короче, я сделала коробку для валентинки, чтобы я там хранила все мои валентинки. Короче, поехали! У меня такая вот очень большая коробка. Так вот. Красный цвет. Тут есть такое вот сердечко, две блестки. Таких вот. Синее сердечко нарисовано лаком. Дальше. Блестящее сердечко. Сердечко тоже нарисовано лаком. Тут две вот таких вот блестки. Она красная, она такая вот я хотела так сделать. Блин, у меня рука рука грязная. Ладно. Дальше. И черное сердечко тоже нарисовано лаком. Кстати, когда трогаешь это все, то кажется, что на нем мелкая такая вот пыль. Да. И такой вот черный лак. И тут такие же самые бусинки, как вот на этой. Дальше. Это я уже не нарисовал. Это я вот... Вот как вы видите? Вот. Из пластилина сделала. Тут я еще хочу вот так вот полное сердечко украсть вот такими вот зелеными точками. Да. Вот так вот у меня получилось. Такая, такая вот коробка валентинок. Да. Она такая большая в камере, что не помещается даже... Ой, господи, не помещается э -э, в камеру целиком если только вот отодвинуть. Так вот не помещается целиком. Ну, можно все же так. Вот так вот. Она тут вот открывается. Вот. Там уже мои валентинки. Давай, открывайся. Мне как-то неудобно. Я тут открывать Ой, о, открыла. Вот так вот она открывается. Начнем с этой вот с крышки. тут скотчем приклеена. Тут есть э, краска, я нарисовала оранжевый, такой золотой. Тут сердечко, солнышко, домик на травичке и такой вот, как бы, глазки, носик, ротик, ну, лицо, короче. Личико и волос. Вот такой вот я нарисовала. Просто. А внутри я попыталась... Мою первую Валентинку нарисовать. Не очень у меня это получилось. Конечно, это ромашка. Ну, тут вот э -э -э, такая вот еще одна ромашечка. Ну, у меня не очень получилось. Ладно, давайте же перейдем к Валентинкам. Вот так вот. Давайте перейдем к Валентинкам. Будем тут... Кстати, тут я не рисовала. Первая Валентинка. Такая, кто не посмотрел еще это видео, я покажу только, как она открывается и все. Вот так вот. Если кто хочет увидеть подробный обзор на мою валентинку и кто мне ее подарил, ну, и тогда пишите мне, ну не пишите, а просто зайдите на мой канал и я там вот снимала это видео. Э, дальше. Вторую Валентинку вот такую вот мне подарила Яна, моя лучшая подруга. Флаг Украины. Да, я живу в Украине. Тут вот сердечко, сердечко. Я, если вы э, не против, я прочитаю на украинском. Знам святого... Валентина, серце далі. Від Яни це тобі Ангеліна. Серце. Ось така гарна валентинка. Дуже мені подобається. Дякую. Далі цю валентинку я робила татові. Від мене для тебе. І сердечко. Якби то з любов'ю. Так от, воно відкривається. І ось тут я намалювала два грибочка, тому що тату дуже любить мої грибочки. Ну, не мої, просто грибочки. Ось так от не вийшло. Ось так. І остання валентинка це ось така. Це мені брат подарував. Моєму братові 2 роки. Ну, це ми їхали е, в ресторан, і мій мама знайшла, дала моєму братові, а мій брат мені подарив. Да. Так, ось таку от Валентинку він мені подарив. На зубочисті. Дуже гарно. Тут пише Ваша посмішка чарівна з любов'ю суши, я так. Ось тут от пише ваша посмішка чарівна чер... три серця з любов'ю я. Ось так от. Все. Ось така моя коробка Валентина. Ще я ось тут от наклеїла таку от наклею. Я не знаю, що тут пише, але ось така моя коробка Валентинок. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока. Бувайте, бувайте. До зустрічі!